Здравствуйте! Сегодня у нас 8 сентября, день Сретения Пресвятой Богородицы Владимирской, иконы Божией Матери, и день Адрианы и Натальи. У меня день Ангела сегодня, у всех Натальи. Но сначала, конечно, хочется стихи прочитать про Богородицу, которая всегда нам помогает. Царица неба и земли, молитву ты мою прими. Спаси мою больную душу, от злой болезни исцели. Заступница в моем прошении, замолви слово, помоги. Душе отрада, утешение. Тьмы злые мысли усмири, останови удар суровый. Убереги своим покровом, царица неба и земли. Своей любовью окорми. Пресвятая Богородица, спаси нас. Она всегда нас спасает и помогает. И все наши обращения она слышит и молится за нас Богу. Любовь моя, любовь живая, ты, Богородица моя, лишь на тебя я и уповаю, утешительница моя. Святая Дева, умоляю, убереги от зла меня. Твоя любовь уничижает все сети, козни бытия. Не оставляй меня, родная, настави меня для добрых дел. Смиренью научи, благая, любить свой крест, где он висел. Вот смирения так не хватает. Святейшая Мать Богородица, великой любви угодница, освети мою душу лаской, благослови, чудотворица, в жизни моей греховной правильный путь укажи, любовью своей безграничной от тяжкого зла удержи. Ну, также сегодня и День Ангела, поэтому прочитаю стихотворение, посвященное ангелам. Ангел мой, незримый, нежный, голос твой звучит нездешний. Не лети, побудь со мной, прах я, дух мой земляной. Не беги, останься рядом, будет сердцу мне отрада в этом жизненном пути. Тяжело одной идти, чудный ангел неземной. Прикоснись, побудь со мной, мою душу посети, а потом опять лети. Еще одно стихотворение тоже. Сейчас. Сегодня идет дождь. Ко мне ангел прилетел, на минутку вдруг присел, чтоб утешить мою душу. Он тихонько мне пропел про небесную звезду, про цветы в райском саду, про прекраснейшую Деву, что спасает нас в беду. Ангел всегда рядом, только мы иногда забываем об этом, а он помогает нам. Но сейчас уже осень началась, вот уже 8 дней, идет дождь сегодня, первый день. И сейчас несколько стихотворений об осени прочитаю. Что для меня осень? Грусть, одиночество, плач, потери, отчаяние, ревность, разлука и жгучая страсть. Но есть в ней какая-то мука, есть тайна, бурлящая кровь, и мудрости сердце наука, и вечное счастье, любовь. Осень просится в окно, только все еще тепло, и цветы еще горят, как бесстрашен поздний взгляд. Что случится, суждено, не узнаешь все равно. Будь добрее, не жалей, к сердцу открывая дверь. Как хорош прощальный сад,
и богат его наряд, перед тем, как свяжет сон, как прекрасен, дивен он, поучает нас природа. Щедрость — это дар от Бога, книгу осени читай, и таланты все раздай. Промчалось лето, пожар угас, любви прощальной приходит час. В таком печальном убранстве лес туман скрывает глаза небес. Я слышу, танго звучит в окне, а может, это звучит во мне. Настала осень, и не вернешь счастливых весен, лишь плачет дождь. Так, ну всего доброго.